Ч поспіль неспокійна про салюти говорять і е, самі російські пропагандисти повідомляють про знищення двох літаків міг 31 к ЗРК С-400 та склад паливно-мастильних матеріалів. Як ви загалом можете пояснити ось цей удар, який він мав характер, і як важливо саме зараз знищувати цілі в Криму? Основная задача наших сил по уничтожению российского ПВО – это завоевание превосходства в воздухе перед серьезными атаками. Атаками ракетными и появлением F-16 для выполнения уже более масштабных наступательных действий с помощью воздушной компоненты. Уничтожение идет уже, уже системно, то есть уничтожение ПВО идет системно с запада, северо-запада Крыма. В зависимости от дальности наших средств поражения, которые мы можем использовать, мы их видели, то есть работа по Джанкою, это ракеты М-39, 100-мильные, так называемые, работа по э, мысам по, по северо-западу Крыма, это тоже, скорее всего, э, дальность позволяла, то есть 100-мильные М-39. Ну а уже до Бельбека э, и вглубь Крыма достают ракеты Атакамс М-39А1, это кассетные боеприпасы с 275 суббоеприпасов М74. Работают они, мы видим по, по Бельбеку, видео, видеоряд довольно-таки удачный сейчас идет в информационном потоке. Ну и, скорее всего, ракеты М48 и М107 это со сплошно фугасными боезарядами, тоже 300-километровые атакамцы. И по поддержка, там однозначно должна быть поддержка, в режиме системы радиоэлектронной борьбы работает ракета ADM-160. Она тушит ПВО противника. Почему россияне, в принципе, не могут отработать по атакамсам? То есть заходят сначала ракеты РЭП, создают у них есть определенные механизмы создания препятствий в контроле воздушного пространства систем ПВО противника. Дальше заходят атакамсы, это ракеты сверхзвуковые идут по баллистической траектории. Если восходящей траектории российские ПВО не видят, они не могут вычислить точку встречи на нисходящей траектории, естественно, накрываются российские объекты. А Бербек это один из таких основных аэродромов в России, он граничит с Севастополем, то есть прикрывает еще и Севастополь, Севастопольскую бухту. ПВО, которое было расположена на этом аэродроме, сейчас уже уничтожено. Уничтожено несколько самолетов, повреждены а также несколько самолетов. Есть информация, вы правы, там и по МиГ-31, по Су-27, Су-25, Л-39 были повреждены, уничтожено топливо хранилище рядом с аэродромом, уничтожены С-300, С-400, то есть это один из основных, основных задач. Ну и аэродромно-техническое оборудование. Но сам по себе аэродром, любой аэродром, это очень большое аэродромное поле, по можно, на котором можно разместить, рассредоточить большое количество частей и подразделений. Потому это только начало работы по Бильбеку. То есть с, с таким количеством ракет надо накрывать его и с такой частотой где-то еще недели-полторы-две нам придется только по Бельбеку работать, ну а дальше, скорее всего, удары пойдут уже восточнее, то есть mm. до Феодосии, до Керчи, ну и Керченский мост, естественно, под прицелом. Пане Романе, ми бачимо, що дійсно вони не встигли підготуватися до цього нового удару, і ви говорите, що ще нам потрібно працювати по Бельбеку. А чи можуть вони зараз підтягнути туди знову ж таки якісь засоби ППО і які ми зможемо е, знищити А це одна із задач і наших средств пораження, в тому числі то тобто, чим ближе вони будуть підтягувати к лінії фронту? системы противовоздушной обороны, а у них, у них, они не бесконечные, то есть особенно ПВО, оно производится очень мало. Они, россияне, не могут так быстро восстановить. Потери, естественно, будут снимать с других направлений. Будут снимать там с Донецка, с Энгельса, с Москвы, с Белгорода. То есть и подтягивать в район Бельбека. Для нас это, наоборот, такой лайтовый вариант. Не надо за ними бегать по всей России, они сами их привезут. То есть вот как раз почему я говорю, что работать придется по Бельбеку еще полторы-две недели минимум, но все будет зависеть от количества средств поражения у нас. То есть сколько нам передадут ракет, это тоже не бесконечные запасы. Надо рассчитать их применение, чтобы с хорошим КПД, максимальным КПД, они отработали по уничтожению ПВО противника. Ну і давайте поговоримо про Харківщину. Збройні сили України розповіли про поточну ситуацію. кажуть, що вона наразі складна. Утім, наші сили оборони проводять заходи з прочисування міської забудови в північній частині. В самому місті намагали, намагаються стабілізувати плани взагалі лінію фронту і кажуть, що плани ворога вклинитися у глиб Вовчанська наразі зірвано. Президент України приїхав на Харківщину, провів там і ставку головнокомандувача. Як, які можуть бути дії надалі? І, як ми розуміємо, це ще ж не всі резерви окупанти задіяли? Після заміни командуючого АТУФ, це оперативно тактичний рівень, на генерала Дропатова. Це толковий генерал що з 2014 року допомагав нам по Маріуполю в мае 2014 року. И это генерал с серьезным бэкграундом военным, ну, естественно, профессионал. То есть, по большому счету, сейчас это направление курируется и управляется уже профессионалами такого высшего уровня. Потому те действия, которые были предприняты и командованием, и руководством, дали возможность стабилизировать обстановку. Туда были направлены дополнительные силы и вооруженных сил Украины. Там развернуты, помимо ВСУ и резерва ВСУ, развернутые бригады Нацгвардии НГУ, развернуты подразделения Главного управления национальной, полиции Украины, развернуты подразделения Главного управления разведки, служб безопасности Украины, сил спецопераций, то есть целый комплекс мероприятий, и подведены сейчас, особенно в последнее время, подведены дополнительные силы воздушные, то есть и авиация, и дроны, дроны разных, разных подразделений, тех, тех же, тех же ГУР, тех же НГУ, службы безопасности там, то есть весь этот, весь этот потенциал сейчас полностью использован на уничтожение россиян, на стабилизацию обстановки. И за последние два дня можно говорить о том, что действительно на по крайней мере на данный момент, пока россияне еще не выводили резервы на выполнение боевых задач, обстановка стабилизирована, но она может усугубиться. То есть, если будут переброшены, допустим, с восточного фронта, то там есть несколько мех бригад, которые сейчас готовились, по крайней мере в последнее время, идти на прорыв, выход на оперативный простор в сторону от того же Покровска, если будет переброшено хотя бы пару бригад, то они, скорее всего, введут их в строй и начнут дальнейшие действия на этом, на Харьковском направлении. Опять же, не на Харьково, а на Волчанск. Почему Волчанск? Потому что Харьков с точки зрения военной науки для россиян на данный момент это непосильный труд, нереальный. То есть этот орех они, конечно, не разгрызут. А вот Волчанск, направление с Волчанска на Великий Бурлук, на Купенск с правой стороны, заход с правой стороны Оскола, то есть это с запада. Вот они будут пытаться проламываться, продавливать именно район Волчанска для того, чтобы выйти на железную дорогу. Железная дорога идет с Белгорода на Волчанск, Волчанска на Бурлук и дальше на Купинск. До Волчанска железка там разобрана, там несколько километров. От Волчанской дальше железка еще функционирует, россияне будут пытаться на нее выйти. Российская армия, она использует железные дороги в основном для переброски больших количеств боеприпасов, техники и личного состава. Окупанти зараз на Харківщині застосовують таку ж тактику, як і на Авдіївському напрямку, і саме через це нам довелося покинути це місто. Вони закидають його просто кабами. Вони знищують місто вщент. А чому вони саме до такої тактики пішли? Якщо одна із їхніх завдань це просто перекинути наші резерви? Зрозуміло, що якщо вони будуть і надалі кидати кабами, то навряд чи ми зможемо там втриматись. Ну, дело в том, что задача основная любых сил, которые выводятся на боевые задачи, ставится стратегическая. Это потом оперативная рассчитывается, тактическая задача. От движения, допустим, в сторону, в районе Волчанска, это стратегическая задача дойти до Купенска. То, что они туда не дойдут, это уже другой вопрос. Но она однозначно стоит и потому рассчитывается как основное направление, как минимум, и подключаются к выполнению этих задач все максимальные силы и средства, которые есть у противника. Потому они однозначно будут работать по Волчанску, как работали по Авдеевке и по Малинке, то есть по Бахмуту. Часовьяр также, также пытаются обработать. Опять же, не пройдя Часовьяр, не пройдя некоторые рубежи наши на востоке, они вот переключились на тот же Волчанск будут уничтожать однозначно. То есть те э, районы, которые особенно встроены, как Волчанск, он встроен в общую систему обороны, это 4 километра от э, линии границы, то есть, э, значит, они будут его э, попытаются, попытаются срыть его, то есть для того, чтобы наши войска не могли использовать городские постройки э, в качестве оборонительных сооружений. Причем помимо э, КАБов э, россияне используют вот была информация вчера от патрулей Главного управления Национальной полиции, которые пытаются из -под россиян вытащить гражданских, вывести их. По крайней мере, была информация о том, что уже танки зашли и танки начинают рушить дома. То есть как раз зачистка идет как укрепрайона. Они воспринимают Волчанск как укрепрайон, и потому будут будут пытаться его зачистить. Но это как раз проблема и россиян в том числе. Сейчас Скорее всего, сейчас мы уже получили уведомление о том, что можем принимать решение сами, где использовать западное вооружение. И мы это слышали от Блинкина вчера. Так как и россияне уже начинают подтверждать, что ХАРМы, ракеты, воздух, земля, противорадиолокационные уже работают по Белгородской области. Россияне там же видели использование ХАМеров, это планирующие авиабомбы французского производства с реактивным разгонным двигателем. То есть мы начинаем работать в тылы противника. Дело в том, что для того, чтобы остановить противника, надо работать как минимум до глубины дивизиона. Это 40-50 километров от линии боевого соприкосновения. Вот сейчас эти, эта работа начинает вестись и с помощью в том числе базового западного вооружения. Пане Романе, інформація вчора надійшла про те, що Росія знову планує перекинути свою військову техніку до Білорусі. і Повідомляє про це спільнота залізничників Білорусі за їхньою інформацією. Готується у Білорусі прийняти ешелони з військової техніки особовим складом з боєприпасами. І крім того, вони можуть відправляти ці ешелони навіть із тимчасово окупованих українських територій до Білорусі. Чому відправляють є загроза, що вони знову спробують на Чернігів піти? Нет, они могут угрожать со стороны Беларуси, разворачивать там некоторые части с основной задачей растянуть наши резервы по дополнительной линии фронта. Это с точки зрения военной науки правильное действие. То есть если вы планируете, допустим, как россияне, прорвать линию фронта и выйти на оперативный простор в районе Покровска, то есть Донецкое направление, Донецка и на запад, то в районе Покровска, естественно, у нас находится достаточное количество резервов для того, чтобы любой прорыв россиян купировать, остановить и разгромить. Так вот, для того, чтобы там уменьшить количество резервов, надо создать где-то на других участках фронта движение и вынудить нас принять решение перебрасывать эти резервы на этот участок фронта. Вот на Харьков они вынудили нас перебросить резервы. Это та же картина будет и в районе Сум в ближайшее время. То есть не масштабные, но такие, как сейчас, беспокоящие операции на Харьковщине. то же самое россияне могут планировать, по крайней мере, такие же беспокоящие операции в сторону на границе с Беларусью. Но здесь есть проблема у россиян уже. Дело в том, что белорусский оккупационный режим Лукашенко они, конечно, мягко скажем, не, не умные люди, так сказать, в но вот в тактике они понимают прекрасно, что любое, любой косовый взгляд со стороны Беларуси в нашу сторону приведет к уничтожению белорусских основных военных объектов. А это те же нефтеперерабатывающие заводы, которые производят дизель, и для российской армии, кстати, в том числе, это и мозырские НПЗ, это «Нафтан», до них мы достаем, до Мозыря вообще 50 километров, там РСЗО его сожгет. Через Мозырь идет труба, основная дружба нефтепровода, которая уходит потом на Польшу. Естественно, Мозырь очень много с этого имеет, сам по себе Мозырский завод. Дальше труба идет через Украину на Венгрию и Словакию. Параллельно труба с этой нефтяной идет продуктопровод, по которому дизель качается, который производит тот же Мозырский НПЗ, а естественно налоги и прибыль отседает у Лукашенко по карманам. Для него это очень болезненно будет уничтожение этих объектов. И таких объектов еще как минимум с десяток есть. Белкалий, ну и так далее, и тому подобное. Там несколько марш-заводов, которые производят военную технику, в том числе и для россиян, и ремонтируют ее. То есть для нас это легальные военные цели, которые мы тут же уничтожим, как только любое движение со стороны Беларуси пойдет в сторону Украины. Потому Лукашенко 300 раз подумает и, скорее всего, позвонит в Си Цзиньпиню с требованием или просьбой умиротворить, мягко так скажем, Путина, для того, чтобы он не подставлял Беларусь под удар украинских войск. Сподіваємося, що й правда Лукашенко розуміє усі наслідки, якщо він почне і надалі допомагати російському диктатору. Пане Романе, щиро вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру і бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що Роман Світан, військовий експерт, льотчик, інструктор, полковник запасу української армії, був з нами на зв'язку.